Всем привет! Сейчас мы находимся на одном из наших объектов. Объект общей площадью 85 квадратных метров. Данный объект был выполнен по дизайн-проекту. Все работы полностью завершены. И сейчас обзор. Поехали! Сейчас мы находимся в ванной комнате и начнем именно с этих помещений, с туалета и ванны. Как вы можете увидеть, здесь уже полностью все завершено, красивый и готовый результат. Но чтобы достичь такого результата, надо начать с черновых работ, а именно сантехнических работ, а также всех подготовительных работ в ванной комнате и туалете. И сразу же нужно отметить один очень важный момент, то что подвод холодной и горячей воды у нас он один на данном объекте и находится в ванной комнате. И так как туалет и кухня у нас находятся в противоположной части квартиры на расстоянии 10 метров от данной точки водоснабжения, и в этом случае мы делаем вот такую вот сборку, и о ней сейчас поговорим подробно. Сразу же хочу отметить очень важный момент, что в дальнейшем, после того, когда здесь произведется укладка плитки, здесь по завершению установится шкаф, то есть в длину всей полностью стены. То есть вся данная сборка будет закрыта. И данная сборка собрана согласно параметрам корпусной мебели. Сейчас подробно расскажу о всей данной сборке. И начну с того, что изначально от застройщика счетчики со всей сборкой, которая была от застройщика, находилась вот здесь, вот в этом месте. Мы, соответственно, управляющей компанией отключили воду, холодную и горячую, чтобы перенести, соответственно, все туда, куда нам это нужно. То есть данные подводы мы перенесли с полипропилена. Дальше у нас все с металлопластиковых труб. Ну и сейчас начнем все как обычно. Мы заменили всю полностью сборку. Отсечной кран у нас Bugatti, хороший, качественный. Дальше идет кран с электроприводом у нас. После этого идет фильтр грубой очистки, который встраивается, соответственно, в сборку. Потом обязательно важная вещь — это редуктор давления, который мы будем все контролировать в дальнейшем. Дальше у нас устанавливаются счетчики, которые были от застройщика со всеми проводами, которые были. Также мы это все перенесли. Затем мы установили магистральные фильтра очистки воды. На горячую воду у нас колба с нержавеющей стали, на холодную колба из хорошего качественного пластика. Дальше мы установили манометры для того, чтобы контролировать входное давление, чтобы мы могли все регулировать в случае необходимости. А затем уже устанавливается распределительная коллекторная гребенка. Также мы сделали все необходимые выводы под водонагреватель. В дальнейшем мы здесь его вот в этом месте установим и, соответственно, установим краны и подключим. Здесь временно стоят заглушки, соответственно, потом просто этими гибкими шлангами все подключим. Здесь все будет функционировать. Водонагреватель мы всегда врезаем перед гребенкой. Для чего это делается? Для того, чтобы распределение воды, горячее уже в данном случае, было по всем зонам, что в ванной, что на кухне, что в туалете, везде где-то необходимо, чтобы вода была горячая. Если бы мы сделали как отдельный выход, допустим, на распределительной гребенке, то, соответственно, в остальные выходы вода просто бы не доходила. А также мы предусмотрели дренаж для водонагревателя. Когда мы его, соответственно, установим, будем пользоваться, подключим, соответственно, нужно будет нам слить воду, мы вот сюда установим кран, заказчик, грубо говоря, просто устанавливает шланг и, соответственно, открывая кран, вода, соответственно, попадает сразу в канализацию. Врезка, вот она здесь находится, то есть мы надежно это все фиксируем, не просто там какую-нибудь дырочку делаем условно и туда шланжик запускаем, то есть это недопустимо. Здесь все на жестких фитингах, все надежно, качественно, то есть это будет все функционировать и заказчику будет очень удобно пользоваться водонагревателем. Сейчас расскажу про коллекторные гребенки. У нас они, сразу же хочу отметить важный момент, что у нас гребенки фирмы FAR. Это очень качественная, надежная компания, которая производит все именно сантехнику. Мы ее используем не только как коллекторные гребенки, а также если меняем все краны на батареях, мы также используем фирмы FAR. Данные коллекторные гребенки у нас распределяются на 3 линии, что холодная вода, что горячая вода. И сейчас рассказываю конкретно, что куда уходит. Первая линия, распределительная коллекторные гребенки, у нас уходит отдельно на ванну. Это нужно для того, чтобы вы могли комфортно принимать ванну и не думать о том, что у вас работает стиральная машина и у вас там будет кипяток. Соответственно, для этого устанавливается отдельно все на ванну. Вторая линия — это все, что остается в данной ванной комнате. Это стиральная машина и раковина с тумбой. Они отдельно запитаны на отдельную линию. И третья линия — это у нас туалет и кухонный гарнитур.
И почему же мы использовали одну линию как на туалет, так и на кухонный гарнитур? И здесь на самом деле причина лишь только одна. То, что, во-первых, первое, то, что магистраль, грубо говоря, была сразу же от застройщика проложена до туалета, то есть там у нас выход был под стяжкой, да, и в связи с этим мы с заказчиком посоветовались и приняли решение то, что туалет и кухонный гарнитур, они мало будут взаимодействовать с друг другом. Ну, то есть крайне мала вероятность того, что перехлест воды будет очень сильно ощущаться на заказчике, когда он, допустим, моет тарелку или что-то еще, при условии того, что у нас посудомоечная машина есть. Поэтому в связи с этим, чтобы не удержать данный процесс и не делать четвертую линию только на туалет, штробить, соответственно, пол, пускать туда все эти трубы, мы приняли решение, что будет именно только одна линия. Сразу же наглядно хочу показать, как это все выглядит. Вот краны, которые были от застройщика, то есть трубы, проложенные в стяжке. Мы от них запитались как на, соответственно, на туалет, полностью всю раскладку сделали. Также сразу же сделали подачу на кухню. И все необходимые выводы мы сделали также на кухне, под посудомоечную машину, под раковину и, соответственно, под фильтр мягкой очистки. И, соответственно, вся сантехника канализационная также выполнена. Диаметр трубы, который использовал застройщик, когда прокладывал трубы в стяжке, 20 мм. Чтобы изначально не заужать под 16 мм, которые мы используем везде по всей квартире, кроме данного вывода, мы также использовали 20 мм трубу. Это нужно для того, чтобы было прохождение воды еще лучше и вероятность, что будет перехлест воды, еще сократился. Мы используем металлопластиковые трубы фирмы Камап на холодное и на горячее водоснабжение. Прокладываем их в специальном энергофлексе для того, чтобы у каждой трубы есть расширение. Чтобы это компенсировать, используем именно вот такой энергофлекс. И как вы можете увидеть, они у нас по цветам. Для чего? Для того, чтобы сразу было все читаемо, что это на горячую воду, что на холодную воду. Все прокладываем таким образом, чтобы компенсировать минимально все соединения. Как вы можете увидеть, вот у нас все проходит, линия проходит дальше. И все подводы приходят туда, где это необходимо для будущих подключений, как на раковину, как на стиральную машину, так и, соответственно, на ванну. В данной зоне у нас будет располагаться стиральная машина, труба канализационная, она находится вон там. Обычно мы как делали, то есть вот здесь вот прокладывали трубу, выводили ее, и она, в принципе, все функционировала. На данном случае, так как у нас вот такой вот большой шлейф проводов, здесь нам просто некуда это все устанавливать, поэтому мы приняли другое решение. Здесь, когда мы повернули сюда уже канализацию, мы здесь подняли трубу 32-ю, вывели ее в зону, где это необходимо, подвели также воду с той же самой стороны, чтобы это было удобно и комфортно, а также, соответственно, в дальнейшем здесь будет установлена розетка. Тем самым у нас все получилось аккуратно, надежно и как должно быть. Здесь у нас в дальнейшем будет устанавливаться подвесная раковина с тумбой, и здесь будет красивое открытое подключение, поэтому данные вот выводы, это сразу же согласованные выводы еще на черновой стадии, что в дальнейшем здесь установились красивые краны, которые будут с такими красивыми трубками, также открытый сифон. Если бы мы неправильно данную зону распределили, в дальнейшем просто не смогли это все установить, поэтому это тоже очень важный момент, мы его сразу же согласовали еще до начала работы. На данном объекте установлена тропическая система iBox от фирмы Hans Grohe. И данная система является премиальной в мире сантехники. И в чем же его преимущество по отношению к другим системам? В основном во всех системах мы их подключаем, то есть все это открытое и уже сразу же понятно, где это будет находиться, то есть все выводы сделаны уже заранее. В этой же системе есть свои преимущества, за что ее в принципе и любят и покупают. То, что вся подводка, как на тропический душ, как, допустим, на дождик, вы можете расположить где угодно, хоть вот здесь, хоть на этой стене, абсолютно не имеет значения. В данном случае мы расположили чуть-чуть выше, чем над ванной, на высоте 90 сантиметров, чтобы как бы у нас тропический душ висел и им было удобно пользоваться. Но опять же, мы могли его расположить и сюда, это вообще не имеет значения, это уже сам выбирает заказчик. И как можете также увидеть, лейка у нас выводится абсолютно куда нам удобно. В данном случае у нас заказчик достаточно высокий человек, поэтому под самый натяжной потолок. Было бы удобно расположить ее здесь, расположили здесь. Расположить было бы удобно вот здесь, мы бы ее расположили здесь. Вот в этом-то и крутость. То есть управляете вы водой холодной и горячей, то есть температурой вот здесь, а вода у вас будет бежать оттуда, откуда вам будет удобно. Вплоть до того, что мы ее можем сделать с-под потолка красиво, то есть абсолютно неважно. Это уже как бы только личное желание
желания заказчика. Так, сейчас находимся в туалете, здесь в принципе все достаточно просто и понятно. Установлена инсталляция, как должно быть по проекту, все подводы сделаны. В дальнейшем, когда мы произведем укладку плитки, мы здесь сформируем скрытый люк, для того, чтобы можно было в случае необходимости достать до данных соединений, так как они все-таки в любом случае остаются резьбовыми и до них нужен доступ. Здесь будет люк. Инсталляция установлена, все подводы сделаны, все как обычно. Здесь у нас будет мини-моечка такая, то есть под нее также все выводы сделаны. Здесь у нас будет гигиенический душ, то есть также в нужной высоте, везде все расположено таким образом, которая техника здесь будет устанавливаться. Ну и сейчас все остальные работы, которые уже сделаны. Как вы можете увидеть, стены у нас уже поштукатурены, цементная штукатурка с соблюдением углов качественной ровной плоскости. Соответственно, здесь у нас выставлены уже профиля, сейчас мы будем все зашивать. Здесь мы закладываем фанеру, для того, чтобы в дальнейшем, когда будешь что-то вешать, было удобно и комфортно это делать. Выведены все выходы под систему протечки, чтобы это также можно было все подключать и все всем функционировало. Сделали, соответственно, уже вытяжку, все необходимые выводы по электрике, сделали теплый пол, залили его уже, соответственно, финишным равнителем, все приготовили к плитке. Сейчас, после того, когда мы закончим снимать видео, наши мастера будут замазывать все штробы, которые образовались из-за сантехнических труб, и можно будет приступать к укладке пола. В ванной комнате выполнены все те же самые работы, что выполнены и в туалете. Также здесь у нас теплый пол, он также залит уже финишным равнителем. После съемки видео, как ранее и говорил, все замажем, затем все загидроизолируем и сможем приступать к укладке пола. В данной зоне мы также будем все зашивать гипсокартоном, но прежде чем зашить гипсокартоном, мы внутрь вложим также фанеру, для того, чтобы, когда будут крепить корпусную мебель, это было все беспрепятственно, спокойно все саморезами закрепят и будет все надежно и качественно держаться. Сразу же можно наглядно увидеть, что вся уже плитка завершена, то есть укладку мы все полностью уже выполнили. Данную инсталляцию также выложили из плитки. Вы сейчас перед собой видите картон, это нужно для того, чтобы защитить угол, который зарезан под 45 градусов, чтобы его не повредить до завершения ремонта. Также, когда мы выполняли сантехнику, в предыдущем видеообзоре я вам показывал, что у нас вот здесь будет вот скрытый люк. Он здесь у нас, естественно, будет. То есть это будет все приклеено просто, то есть на герметик, затем все загерметизировано. Для чего это нужно? Для того, чтобы был доступ вот к этому соединению. Мы там все, пыль всю уберем, все попылесосим, чтобы все чистенько было. Там у нас датчик протечки лежит. Если вдруг будет какая-либо протечка, у нас сразу сработает система, и мы сможем аварийно все это открыть, устранить и обратно вернуть без повреждения плитки. В данной зоне у нас будет находиться блок управления системой протечки, поэтому все датчики со всех санузлов, со всех мокрых зон мы привели сюда, включая питание для системы протечки. Здесь мы это все потом в дальнейшем, это гипсокартонный короб, поэтому мы достаточно легко это все сделали. Дальше мы это все вырежем, установим коробочку, в которой будет все соединение аккуратно собрано, а затем блок управления закроет это отверстие и будет все симпатично, красиво, а самое главное, при необходимости легко его снять, легко обслужить, легко менять датчики и все остальное, потому что отверстие достаточно большое и удобное. Сейчас у меня в руках световая линия глубиной 10 мм и шириной 10 мм. Таких линий в данном санузле у нас будет 3 монтироваться в стену за подлицо с плиткой. Она будет монтироваться вот таким вот образом, за подлицо с плиткой. Когда мы производили укладку плитки, мы сразу же все формировали 12 мм, то чтобы по 1 мм было с каждой стороны от световой линии, для того, чтобы подчеркнуть шов и сделать это все герметично, затереть, это было красиво. То есть это будет вот здесь, также будет вот здесь, то есть с одной стороны у нас 2, и на этой стене у нас также будет одна изящная световая линия. В последующем мы в внутреннюю полку световой линии наклеим светодиодную ленту, а затем закроем это все рассеивающим экраном. Сейчас мы находимся в ванной комнате, где в принципе сделана точно такая же работа. Укладка плитки уже произведена как на пол, так и на стены. Пол мы всегда защищаем картоном в 2 слоя, чтобы не повредить плитку, и в принципе она осталась в таком же виде, как ее привезли на объект. Все отверстия также под розетки, все просверлены, ванна установлена. Нам единственное, что осталось, выложить из плитки экран под ванной, несколько там доработок. В основном, в принципе, вся плитка готова, остались только доработки. Также в ванной комнате уже выполнен черновой этап по натяжным потолкам. В данном конкретном санузле у нас будет по всему контуру парящий профиль с использованием светодиодной подсветки, то есть он так выделится, будет очень красивым и эффектным. В этой зоне у нас можете сразу же увидеть, стоит мощная закладная. Здесь у нас будет отрезан все шкафом, который будет закрывать всю сантехническую сборку, и, соответственно, все там будет храниться, то, что
удобно заказчику, стиральная машина и все остальное. Для того, чтобы нам это можно было выполнить сразу, а не после того, когда установят уже шкаф, мы сделали вот такую вот мощную закладную, все сделали аккуратненько за подлицо, то есть мебельщики все это также подведут и все будет аккуратно и красиво. Тем самым мы смогли выполнить эту работу уже, а не потом. Также все закладные под будущее точное освещение сделаны, также проводка вся выполнена. В принципе, основная работа уже здесь выполнена. По завершению, касаемо натяжных потолков, мы делаем только монтаж полотен. И как вы можете уже увидеть, в готовом результате у нас все аккуратно, красиво, датчики все выведены, уже все подготовлено к будущей установке мебели. Также по завершению установили полотенцесушитель, он у нас электрический, без скрытого подключения, с обычной розеткой. Установили душевое стеклянное ограждение, которое работает в две стороны, но самое главное, когда заказчик будет пользоваться в эту вот сторону, главное, что возле полотенцесушителя нужно быть аккуратным, это очень важно. А также по готовому результату вы видите, как выглядит система iBox, которая имеет скрытый монтаж в стенах всех труб холодной и горячей воды. То есть мы уже все подготовили. На черновой стадии выглядело как бы непонятно немножко, как это все будет, но по готовому результату все можно сразу наглядно увидеть. Всем можно удобно пользоваться, все регулировать, стойка максимально высоко, так как это было удобно для заказчика, и получаем вот такой вот шикарный внешний вид. Также установлена большая просторная ванна. У данной ванны экран из плитки, точнее даже быть из мозаики. У данной ванны также есть ревизия, которой можно будет обслужить сифон и все сделать, что необходимо. Она находится у нас здесь. Здесь у нас находится, как вы увидели, уже и смеситель. И почему же мы в большинстве наших проектов смеситель, соответственно, и слив делаем вот с этой стороны, а не с этой стороны? Как бы по логике легче здесь это сделать. И это будет правильно, если мы отталкиваемся от этого. Но мы это не делаем по одной причине. Так как здесь у нас будет раковина с тумбой, которая вплотную подходит к ванне. И если мы здесь это все так сделаем, у нас уже не будет никакой возможности и доступа к ревизии для того, чтобы обслужить сифон. И в целом это не совсем удобно, то есть как бы при условии, что у вас полностью занимает пространство тумба. Поэтому в связи только с этим мы всегда по возможности выносим на эту стену все. Также на черновой стадии мы вывели питание под будущее зеркало, которое будет контролироваться отдельным выключателем. И обращу внимание на отверстие, которое мы здесь оставили, оно 22 мм. Это нужно делать для того, чтобы когда вы будете подключать зеркало, можно было клеммник спрятать вот внутрь сюда. И, соответственно, зеркало полностью прилегало к плитке. И в данном конкретном случае все розетки и выключатели, которые мы здесь установили, имеют защиту IP44. Это значит, что они защищены от влаги и вас не ударит током. То есть вся защита есть как крышечка такая, а также внутри механизм сделан так, что все будет герметично. Важный момент, несмотря на то, что у нас будет здесь находиться шкаф, вот в этом вот месте у нас находятся все соединения сантехнические, которые были от застройщика, вся сборка, все соединения. У нас там находится датчик системы протечки, для того, что если вдруг, не дай бог, там появится протечка, сразу все сработает. И еще очень важный момент, эта вот плитка является также скрытым ревизионным люком, которая просиликонена и также просто приклеена на силикон. В случае, если что-то произойдет, это все можно будет прорезать и присосками, соответственно, снять плитку, все устранить и обратно все вернуть. Это тоже очень важный момент. И касаемо системы протечки, у нас также все мокрые зоны полностью защищены. При входе у нас есть вот такой вот врезной датчик в плитку. Он нужен для того, что если откуда-то вообще побежит вода, в любом случае до датчика дотечет и он сработает. Это как бы такая при входе. Также у нас будет под стиральной машиной, которая будет находиться здесь, будет отдельный датчик. А также внутри ванны у нас также есть датчик. И как я ранее сказал, здесь также есть датчик. То есть все мокрые зоны защищены. И в завершении по конкретно санузлу хотел также обратить внимание, что у нас все примыкания, все внутренние, а также наружные углы, где они есть, все просиликонены полностью. То есть полностью здесь весь контур, здесь вокруг ванны все просиликонены. Также все внутренние углы, они полностью у нас просиликонены и герметичны. В ванной комнате мы выполнили монтаж натяжного потолка с использованием парящего профиля, а также светодиодной ленты по контуру всех стен. Установили 6 точечных светильников, а также вентилятор с электроприводом. Пространство, которое вы видите перед собой, открытое, оно здесь специально оставлено под будущий шкаф. У нас есть здесь закладная, которой сразу же шкаф смонтируют, они не повредят наш потолок, тем самым мы уже заранее могли это все сделать, а по итогу здесь будет все закрыто красиво и аккуратно.
Но сейчас перемещаемся в туалет. В туалете выполнены все те же самые работы, как и в ванной комнате, касаемо плитки, теплого пола, гидроизоляции, гипсокартонных работ. То есть, в принципе, весь тот же самый комплекс работ. Уже установлена кнопка, унитаз, все функционирует. Установлены все необходимые финишные вещи, такие как раковина с тумбой, гигиенический душ. Также по завершению мы установили блок для управления системой протечки. В дальнейшем здесь установят шкаф, это все закроется. И когда нужно будет заказчику, соответственно, доступ к данному блоку, он спокойно откроет шкаф, воспользуется, а затем его закроет. Касаемо системы протечки. В данном помещении у нас всего лишь два датчика. Первый датчик — это врезной плитки, который будет контролировать, в принципе, все возможные протечки вот здесь вот. Эту протечку, эту, также эту. А также у нас есть датчик внутри инсталляции, он находится здесь. Здесь у нас соединение от застройщика, а также, соответственно, если будет протечка от кнопки или где-либо там, также все сработает. Здесь у нас также ревизионный люк, который также засиликонен, и в случае необходимости мы его прорежем, уберем, все исправим и обратно, соответственно, приклеим. Мы установили 3 световых линии, 2 на этой стене и, соответственно, 1 на этой. Они у нас под лицо с плиткой, у них выдержан ровно такой же шаг, как у шва между плиткой. Также они здесь засиликонены, закрыты экраном специальным. То есть получилось очень изящно, красиво, и это еще является дополнительным источником освещения, помимо потолочного, которое у нас 2 точечных светильника. Здесь на самом деле, если быть конкретным, очень приятно будет находиться. Я думаю, владельцы данной квартиры еще будут биться за это место на этом троне. Так что это очень изящно и круто. Ну и также выполнили монтаж одноуровневого натяжного потолка с 2 точными светильниками и вентилятором с электроприводом. В зоне кухонного гарнитура мы выполнили все необходимые подводы под холодную и горячую воду, также канализацию, там где-то требовалось еще на черновом этапе, а по завершению установили все необходимые краны. А также датчики системы протечки, который один будет находиться внутри мойки, а один будет находиться в цоколе. Тем самым будет защищена и посудомоечная машина от протечки, и основные все краны. А сейчас коснемся пола. Весь пол мы полностью выровняли финишным равнителем, затем произвели укладку кварцвинила на клею и по завершению установили полиуретановый плинтус с зарезом углов под 45 градусов и покрасили его в 2 слоя. И весь пол по квартире у нас в один уровень, что касаемо кварцвинила, что плитки. Как видите, никакого перепада нет. По завершению мы все полностью красиво, аккуратненько просиликонили, чтобы никаких трещинок не появлялось. И получилось изящно, красиво, в принципе, как на большинстве наших объектов. Все в один уровень. А сейчас коснемся электромонтажных работ. И наша серверная по завершению выглядит вот таким вот образом. Все автоматы установлены аккуратненно, надежно. Есть реле контроля напряжения, которое контролирует все напряжение, соответственно, если мы сделаем вот так, мы это все выключим. При необходимости мы обратно все вернем. Резервное питание также есть. Вводной автомат также есть. Да будет свет. В данной зоне у нас будет находиться шкаф при входе. И как вы можете увидеть, вот здесь вот у нас будет зона серверная. Сейчас это все временно. Когда здесь установят полноценный шкаф, здесь будет отдельная выделена полка под блоки. Это мы все укоротим, установим все необходимые блоки, но это будет чуть позже. Сейчас поговорим о системе управления световым оборудованием. В данной квартире, как и в большинстве наших объектов, установлены проходные переключатели. Когда мы заходим при входе, у нас отдельно можно включить вот эту вот линию, соответственно, коридора. Отдельно можем включить бра на стене. Они контролируются только здесь и нигде больше. А основное помещение мы можем управлять, соответственно, двухклавишным переключателем и включить, соответственно, люстру. Если мы захотим, перешли в другую часть квартиры, захотим, допустим, телевизор смотреть и чтобы свет основной нам не мешал, мы это спокойно все выключаем. Данный небольшой коридор совмещает между собой все помещения. Здесь также система проходных переключателей. То есть, когда мы заходим в этот коридор, мы можем включить отдельно потолочное освещение, а также отдельно бра. Проходя уже в спальню, мы, заходя внутрь, это все выключаем и, в принципе, не возвращаемся обратно. В данном помещении система переключателей контролирует только люстру. То есть мы заходим в помещение, люстру включаем, подходим к кровати, люстру выключаем. Здесь есть отдельные подвесы, которые контролируются у каждого возле кровати только одним выключателем. То есть, допустим, включили-выключили. Здесь я также могу включить люстру и также управлять только отдельными этими подвесами. В данной зоне здесь будет находиться шкаф, также будет установлен, в котором будет зона серверная, где будет находиться первый модем и ТВ-соединение. В кухне-гостиной у нас также установлен кондиционер. На черновом этапе ремонта мы проложили всю необходимую трассу для данного кондиционера.
кондиционера, а по завершению установили внутренний блок, наружный блок и выполнили все пусконаладочные работы. А сейчас коснемся стен. Все стены мы подготовили под декоративную штукатурку, а сейчас покажем и расскажем, как это все было на черновой стадии. В принципе, на примере данного помещения у нас, в принципе, везде сделано все одинаково. Мы выровняли полностью уже стены по маякам с соблюдением всей качественной ровной плоскости. Затем подготовили стены уже под декоративную штукатурку с использованием стеклохолста, углоформирующей ленты, финишных шпаклевок. И по завершению мы нанесли декоративную штукатурку. В данном конкретном помещении 3 вида декоративной штукатурки, а вообще по всей квартире 7 видов декоративной штукатурки. И особое внимание хочу заострить именно на этой вот декоративной штукатурке. Да-да, это не плитка, это декоративная штукатурка, которая имитирует как будто плитку и вообще в целом гранит. Это одно сплошное, соответственно, покрытие, без каких-либо швов, без каких-то нанесений. То есть это все наносилось здесь, на объекте. Это очень изящно, красиво. Получилось в итоге цельно, и как будто вот когда установят здесь кухню, здесь будет казаться, как будто здесь мраморная какая-нибудь плита, очень круто и изящно смотрится. Также установили подоконники фирмы Данке, откосы подготовили под покраску и покрасили в 2 слоя. Сейчас мы находимся в одной из спален. Стены также были здесь подготовлены под декоративную штукатурку. Здесь также объемная, фактурная, красивая штукатурка. Стены, как вы можете увидеть, что эту стену мы выделили. На данной стене, где у нас будет находиться в дальнейшем телевизор и подвесная тумба, мы эту стену выделили с помощью молдингов, которые покрашены в белый цвет. А данную стену, где будет находиться кровать, мы выделили зеркалами, а также молдингами. Зеркала мы выделили молдингами белого цвета, а в зоне кровати мы выделили молдингами, которые покрашены в цвет декоративной штукатурки. В этой зоне, где мы сейчас находимся, вы можете увидеть, что здесь все в белый цвет покрашено. Это сделано неспроста, так как здесь будет находиться шкаф-купе, и декоративная штукатурка здесь просто не нужна. И хочу акцентировать внимание сразу на эту вот розетку и выход для интернета. Это сделано специально для того, чтобы здесь установить второй модем. Один будет в одной части квартиры, второй будет находиться здесь. Это нужно для того, чтобы интернета хватало по всей квартире и была везде высокая скорость. Касаемо пола, финишным равнителем полностью все выровняли, произвели укладку парацвинила на клею и по завершению установили плинтуса полиуретановые с запилом угла под 45 градусов, а затем все покрасили в 2 слоя. Установили подоконник фирмы Данке, а также откосы подготовили под покраску и покрасили их в 2 слоя. А также на черновой стадии мы установили трассу для будущего кондиционера, а по завершению установили наружный блок, который находится под данным окном, а также внутренний блок, который я сейчас запустил на 17 градусов. Он уже начинает так приятно дуть холодком. А сейчас коснемся потолка. В данном помещении касаемо потолков были свои сложности. И начнем с того, что мы здесь монтировали гипсокартонную конструкцию. Она служит нам для того, чтобы в дальнейшем установить шкаф-купе. И этот шкаф-купе должен был обойти плинтус аккуратно и красиво. Как вы видите, мы со своей задачей справились. И задумка в данном помещении такая, чтобы плинтус потолочный шел по всему контуру стен и создавал, соответственно, скрытую нишу. И как мы данного результата добились, с какими сложностями столкнулись, сейчас я вам подробно расскажу. Существует 2 вида плинтусов, которые, можно сказать, назовем их так, подходят для натяжных потолков, при монтаже натяжных потолков для клейки стен, и не подходят. В чем же разница? Сейчас я вам сразу же на данном примере объясню, что у всех плинтусов есть 2 полки для наклеивания, то есть фиксации к потолку и, соответственно, к стене. Данный плинтус как раз таки является таким, который необходимо клеить и к стене, и к потолочному перекрытию. Но в нашем случае это натяжной потолок, и это просто невозможно. Если бы у нас было основание гипсокартон, бетон, вообще никаких проблем. Здесь намазали, зафиксировали, закрепили, красота. А плинтуса, так скажем, которые подходят для монтажа под натяжные потолки, имеют нижнюю очень широкую полку. О чем это говорит? О том, что площадь опирания на стену, то есть приклеивания, очень высокая. И когда мы просто намажем нижнюю полочку, то есть и приклеим, они будут полноценно все находиться, держаться, никогда в жизни у вас не отвалятся. Но если вы приклеите вот эту вот нижнюю полочку, то есть вот таким вот образом, давай прям сразу. Вот мы, к примеру, приклеиваем эту вот нижнюю полочку, намазали ее клеем и приставили к стене вот так.
Со временем, если у вас нет фиксации дополнительной, со временем, через полгода, через 3 месяца, не знаю, то есть может через год, у вас он просто вот от собственного веса вот таким вот образом отвалится. И поэтому мы разработали собственную технологию крепления данных плинтусов, так как выбора у нас нету, заказчику нравятся именно эти плинтуса, и нам это нужно сделать. Что же мы сделали? По всему контуру стен, перед тем, как наклеивать данные плинтуса, мы установили, нарезали полоски из фанеры 9 мм толщиной. Сейчас вам показываю, как это у нас реально все будет работать. То есть вот мы нижнюю полочку условно зафиксировали, то есть вот она, намазана клеем, да, зафиксирована. А вот это здесь, как вы видите, фанера, да, то есть она подходит прямо под эту полочку. Что мы будем делать дальше? После того, когда вот мы сейчас зафиксируем, все, клей зафиксировал ее, мы берем просто саморезы и через вот этот пластик прокручиваем его, то есть дополнительно еще фиксируем на саморез. Тем самым у нас будет жесткое крепление. Мы саморезы в дальнейшем просто по таю такую делаем, то есть саморез входит уже, соответственно, внутрь плинтуса, его вы не видите. Дальше это мы все зашпаклюем, закрасим, и в этом случае плинтус данный никогда в жизни не отойдет, если с ним ничего не произойдет. Мы уже зафиксировали клей, все сделали, и вот наши саморезы. То есть мы зафиксировали еще на саморезы все, везде по контуру, то есть у нас очень качественно, надежно держится плинтус. И по готовому результату мы получили классную скрытую нишу, установленный плинтус. Мы, самое главное, что получили не широкую отбортовку, аккуратную, красивую. Вот здесь мы все подготовили под покраску, покрасили, установили пластиковый карниз, на который уже остается только нам, соответственно, навешать шторы. Но перед тем, как выполнить монтаж потолочных плинтусов, мы выполнили монтаж натяжного одноуровневого потолка, установили закладную подлюстру и 5 закладных подвесов. А по завершению установили ту же самую люстру и установили 5 подвесов. Сейчас мы находимся в одной из спален. Стены мы подготовили также под декоративную штукатурку, как и в основной части помещения. Единственное отличие от других помещений, что здесь объемная декоративная штукатурка покрашена в несколько цветов. Данную стену мы подчеркнули с помощью декоративных молдингов, а затем покрасили это в 2 разных цвета. В данной зоне, где я сейчас нахожусь, вы можете увидеть, что здесь все покрашено в белый цвет. Почему это сделано? Так как здесь в дальнейшем будет установлен шкаф-купе, здесь декоративная штукатурка не требовалась. Касаемо пола, как и в других помещениях, все выровнено финишным равнителем, затем произведена укладка кварц-винила на клею, а после данной работы мы установили полиуретановый плинтус с запилом углов под 45 градусов, а затем покрасили все в 2 слоя. В зоне шкафа мы установили гипсокартонную конструкцию. Цель, которую мы преследовали, для того, чтобы по всему контуру обойти плинтусом. Также данная гипсокартонная конструкция была сделана строго по шкафу, по размерам шкафа. И как вы можете увидеть, у нас все получилось идеально. По всей квартире мы выполнили монтаж натяжных потолков, который разделялся на 2 этапа – черновой и чистовой. Выполнили черновой этап по натяжным потолкам, в который входит первое – это монтаж закладных под точечное освещение, также монтаж скрытых ниш под будущие шторы, также стеновой профиль по периметру стен. А также еще хочу акцентировать ваше внимание на очень важную закладную. Вот она, вы видите перед собой. Она достаточно мощная, крепкая. И по завершению выполнили монтаж натяжного потолка. Установили все необходимое точное световое оборудование, а также люстры. Вдоль оконных проемов мы установили скрытые ниши с использованием профиля слот, а также по завершению установили пластиковые карнизы. На черновой стадии мы установили 2 вентиляционных канала. Один будет служить под вытяжку, которая встраивается в кухонный гарнитур. И второй канал мы сделали для естественной вытяжки. По завершению натяжного потолка мы установили вот такой вот красивый, аккуратный диффузор. В месте, где я сейчас нахожусь, у нас здесь установлена закладная, которую вы видели на черновом этапе. А для чего она сделана? Для того, чтобы здесь в дальнейшем можно было установить витражные такие большие раздвижные двери, которые будут отделять 2 помещения, то есть это от этого помещения. И фишка этих дверей в том, что они подвесные и крепятся только, соответственно, к этой закладной. И весят они практически 200 килограмм. Поэтому мы данную закладную усилили таким образом, что данная закладная выдержит более 500 килограмм, для того, чтобы был запас веса. То есть даже если кто-то там захочет проверить на прочность нашу закладную, у них все равно ничего не выйдет. Все качественно будет и надежно.
А на этом у нас все. С вами, как всегда, была компания ProfM. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте, обращайтесь в нашу компанию. Будем рады помочь вам. Всем пока!